Я уже пойду домой принцессой. Вы уже так, королевой. То есть не больно вообще. Сегодня мы подготовили кожу Екатерины Эдуардовны к отпуску. Мы провели процедуру биоревитализации, биорепарации препаратом ПДРН. Мы взяли препарат Плиност на лицо и Плиност Фаст в область периорбиты и шеи. Что нам дадут эти препараты? Защитят от солнца, они будут действовать как биорепаранты, дадут сияние кожи, а также приостановит процессы старения. Также мы сверху нанесли лосьон с экзосомами. Но перед тем, как нанести лосьон, мы провели пилинг 2-3 минутки для того, чтобы у нас был проводник для наших экзосом. Кожа Екатерины Эдуардовны будет защищена весь период отпуска.